Сынок, сыночек, а может ты покакаешь все-таки? А? Может ты покакаешь сейчас? Сыночек, может ты покакаешь сейчас? Нет? А может покакаешь? Что ты так смеешься? Может ты покакаешь все-таки? Нет? А ты покушал гречки, много съел, целую тарелку. Может покакаешь? Что у тебя там во рту? Зуб растет? Нет, пока зубы чистить надо. А, чистить тебе зубы надо? Ты будешь чистить зубы, хочешь? А может ты сначала покакаешь? Покакаешь, может, сначала? Ну как нет? Ну давай, может, ты покакаешь все-таки? Покакаешь? Ладно, потом. Потом мы тебе поставим горшок, и ты будешь какать, да? Да? Договорились.